Когда Медведев стал президентом, казалось, Россия свернула с обочины. Молодой, гладкий, улыбчивый. Конституция в руках, айфон в кармане. С Обамой чуть ли не целуются. Он говорил про свободу слова, про модернизацию, про инновации. Люди даже начали верить, что теперь все будет по-человечески. А потом, спустя десятилетия, этот самый человек начал писать, что надо захерачить ракетой по Гааге, что Украина должна исчезнуть, что европейцы – рабы и животные. Что случилось? Кто переключил тумблер адекватности у Дмитрия Анатольевича? Сегодня мы не просто вспомним, мы вежливо и уважительно оценим все это. И под конец дадим честный, прямой, эмоционально сдержанный, а главное, максимально адекватный ответ на все, что этот человек наговорил за последние 3 года. Так что смотрите до конца, будет весело. Особенно финал. Вы на канале «Утилизатор реальности», где мы, как водится, разбираем мерзость по слоям и аккуратно, без истерик, отправляем ее на переработку. Сегодня в бочке бывший президент РФ Дмитрий Анатольевич Медведев. И поверьте, он не всегда был таким. В 2008-м, когда он заехал в Кремль на временное проживание, народ даже понадеялся. Ну типа цивилизованный чувак, не с подворотни, не мстительный, не параноик, не вахтангующий силовик. Президент с айфоном. Буквально. Он общался с молодежью, тусовался с Обамой, топил за Сколково, говорил про электронные госуслуги и даже как-то пытался не выглядеть мудаком. Человек будущего, говорили они. А потом прошло пару сроков. И этот человек будущего превратился в мем с перегаром, судя по лексике. Но сказка про айфонного президента продлилась недолго. В 2012 году в Кремле случилось то самое «великое возвращение». Путин обратно в президенты, Медведев на скамейку запасных. Ну, формально он стал премьером, а по факту просто чуваком, который сидит за столом, пока взрослые решают. Все выглядело как дружеская рокировка. Типа «ты постой, а я пока посижу». Потом опять махнемся. Но вторая смена не наступила. Медведев стал декорацией, политической подушкой для жопы Путина. Ничего не решал, ни за что не отвечал. Молчал, смотрел в пол, иногда хоть улыбался. Кто-то бы в такой ситуации ушел с гордостью. Но наш герой выбрал другое. Он выбрал ждать. А потом начал писать. И вот тут, сука, началось веселое. После рокировки Медведев тихо испарился, превратился в политическую пыль, осевшую на подоконнике. Иногда мелькал на фотках, как фоновый элемент за спиной Путина. На этом, собственно, все. Народ про него забыл. Мир тем более. Казалось, человек просто ушел на пенсию с хорошим видом и итальянским вином. Но тут грянула полномасштабная война. И в какой-то момент, где-то между Мариуполем и Херсоном, Медведев внезапно восстал. Не как государственник, не как дипломат, не как стратег, а как ебаный пророк из телеграмма, будто с бодуна, будто с отходника. Периодически сразу с обоих. И начал хуярить посты. Один за другим угрожать, проклинать, пророчествовать. Превратился в такую себе смесь ядерного клоуна и бухого евангелиста. И вот именно этим мы сейчас и займемся. Откроем его телегу, пройдемся по высерам и постараемся понять, это стратегическая задумка или стратегическая ебанутость. Итак, добро пожаловать в самую стрёмную экскурсию по постам Дмитрия Анатольевича. Телеграм – его сцена, мы – его зрители. А теперь подборка лучшего из худшего. Июнь 2022 года. Они ублюдки и выродки. Меня часто спрашивают, почему я так резко пишу. Отвечаю, я их ненавижу. Они ублюдки и выродки. Они хотят смерти России. Пока я жив, я буду делать все, чтобы они исчезли. Братан, ну так прямо и скажи, что тебя никто больше не обнимал с 2012 года. Июнь 2022 года. А Украины-то и не будет. А кто сказал, что через 2 года Украина вообще будет существовать на карте мира? Дмитрий Анатольевич, вы как ребенок с фломастером у глобуса. Чиркнул, и нету страны. Чудо. Июль 2022 года. Судный день. В случае нападения на Крым для них всех одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый. Укрыться будет сложно. Ага, особенно от вашего похмельного дыхания, Дим, тут и правда укрыться сложно. Март 2023 года. Оникс по Гааге. Можно себе представить точечное применение гиперзвукового Оникса по зданию Гаагского суда. Представил. Сидят судьи, влетают твои Ониксы. И вместе с ними бутылка какого-нибудь шмурдяка, и ты с тостом за победу. Декабрь 2022 года. Прогнозы сумасшедшего.
К 2023 году Евросоюз развалится, Германия создаст четвертый рейх, Франция с ним воюет, Калифорния отойдет от Америки, а Илон Маск станет президентом Техаса. Это даже не Дом-2. Это дом для тотально ебанутых. С тобой в роли ведущего. Февраль 2024 года. Европейцы – животные. Прямо так и сказал на форуме. Европейцы – рабы и животные. Ты сам, когда последний раз трезвый в зеркало смотрелся? Ебать ты зоолог. Апрель 2025 года. Greatest Hits. PowerPoint и Медведев на школьном форуме вывел на экран подборку своих лучших фраз. Хрюкающие подсвинки, атлантические импотенты, сброд, животные. Мир через страх. Просто представьте, дети сидят рядом. Проектор и вот этот дед с промилле в глазу. Смотрите, это я нахуй дети. Гордитесь. Дмитрий Анатольевич, вы столько сказали за эти годы. Про Украину, про Европу, про Гаагу в труху и западных подсвинков. Вам не надоело? Вы хоть раз читали то, что сами по пьяни пишете? Вы ж не политик. Вы телеграммный гопник с ядерной кнопкой в голове. Вы ж не Эрнест Хемингуэй, чтобы так разглагольствовать. Вы тотальный ебанько. Вас когда-то слушали с уважением, а теперь воспринимают как шутку уровня «батя набухался и опять ноет про НАТО». Запад развалится. Европейцы – животные. Илону Маску – Техас. Украине – не быть. Да ты в натуре головой прилично ебнулся. И это не геополитика. И это шизофазия с перегаром. А теперь, внимание, Дмитрий Анатольевич. Мы вам обещали адекватную оценку ваших высказываний. Так вот она. Вы – персонаж позора. Пьяный позор государства. Не стратег, не реформатор, а наглухо пиздавшийся уёбок, который позорит и себя, и свою страну, да и весь здравый смысл. И знаешь, почему народ на тебя больше не злится по-настоящему? Потому что ты даже не страшный, ты стыдный. Ты как учитель труда, который решил сжечь школу, потому что его не пустили на педсовет. И вот тебе, Димочка, финальный ответ. Знаешь, как в анекдоте, когда папа римский решил пройтись тихими римскими улочками и увидел маленького мальчика, курящего сигарету. «А не слишком ты, сын мой, молод еще, чтобы курить?» – спрашивает папа. «Да пошел ты, батя, нахуй!» – отвечает мальчик. И после этого удивленный и возмущенный папа ему вот что говорит. «Ты что, мальчик? Ты мне, великому понтифику, викарию Христову, главе католической церкви, наместнику Господа нашего на земле, и пастырю людскому говоришь, пошел нахуй? Да пошел-то сам нахуй. Вот и ты, уважаемый, пошел ты нахуй. И вот я, сука, сижу и монтирую этот выпуск. Читаю, записываю, подбираю картинки. А у нас, блять, как по расписанию, воздушная тревога. Видать, чуйка у тебя сработала, гнида, что мы тут с народом про тебя гадости собираем. Ну-ну, Гага тебя все равно не минует. Там, правда, не будет ни кинзма Раули, ни телеги, ни кнопки Оникс по зданию. Зато будет трезвость, бетон и веселая абстиненция с мягким делирием в ожидании эшафота. Ты ж, блядь, думал, что тебя тут кто-то боится? Что если нахуйчиться и начать постить угрозы в сторону целых народов, то тебе будут аплодировать как папе римскому? Ты, Димочка, максимум герой анекдота. Ты нам судный день. Мы тебе. Пошел нахуй, батя. Все честно, все по-европейски, без двойных стандартов. С вами был утилизатор реальности. Пардон за мой французский. Я постарался все закамуфлировать, хоть уверен, что вы все эти слова и без меня знаете. Подписывайтесь. А если вдруг встретите Дмитрия Анатольевича, просто вежливо передайте ему слова римского мальчика с любовью от украинского народа.